Мини-бас. Виу-виу-виу, я полицейский. Виу-виу-виу, да здравствует Перри. Виу-виу-виу. Моя сирена пропала. Вы мою сирену где-то видели? Прямоугольную, похоже на коробку. Я вам помогу. Ну-ка, поглядим. Это она? Нет, не она. А что это? Это игрушка. Вы мою сирену где-то видели? Прямоугольную, и оттуда звуки. Я вам помогу. Ну-ка, погляди. Ага. Бумча. Это она? Нет, не она. А что это? Это же магнитофон. Вы мою сирену где-то видели? Прямоугольную, цветом красно-синюю. Я вам помогу. А ну-ка, поглядим. О! Это она? Нет, не она. А что тогда? Это магнит. Вор! А ну стой! Стой! Виу-виу-виу, я полицейский. Виу-виу-виу, самый надежный. Виу-виу-виу. Опусти меня! Пока! Нет! Ах, ну кто же? Кто украл сирену? Прямоугольную, красно-синий цвет. Она звук виу-виу издает. А я видел что-то в этом И роде. где она? Смотри сюда. О, да, вот она, сирена! Ура, моя сирена! Виу-виу-виу, я полицейский. Виу-виу-виу, самый надежный. Виу-виу-виу, я полицейский. Виу-виу-виу, всех догоню я. Виу-виу-виу, виу-виу-виу, я нашел сирену, ха-ха! Ага! Лондонский мост падает, падает, падает. Мой мячик! О, нет! Мост сломан! Строитель грузовик Тайлер! Мне нужна твоя помощь! Привет! О, У меня нет материалов, чтобы построить мост. Эй! У тебя есть из чего построить мост? Ага, фруктовый лед растаял от жары. Возьмем палочки. Палки деревянные, строим мост, строим мост. Палки деревянные. Справились. Лондонский мост падает, падает, падает. Лондонский мост падает. Моя леди. О-о-о-о-о. Что это вы тут делаете? Привет! Мы ищем материалы для моста. Ясно. Я его вам свяжу. Пряжи шерстяной клубок. Строим мост, строим мост. Пряжи шерстяной клубок. Справились. ух ты! Лондонский мост падает, падает, падает. Лондонский мост падает.
Ты похолодал. Действительно, интересно, почему? Эй, ребята, вам помощь не нужна? Нам нужны материалы для нового моста. Ага, возьмите мои кубики льда. Ледяные кирпичи, строим мост, строим мост. Ледяные кирпичи. Справились, справились. Лондонский мост падает, падает, падает. Лондонский мост падает. Моя леди, моя леди. Эй! Нет! Ого! Мороженое! Мороженое! Холодное мороженое! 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 Холодное мороженое! Привет! Готовы заказать? Разные вкусы есть, так вкусно! Разные есть цвета. Вам какой? Топпинги разных форм. Прошу вас, что вам сейчас подать? Хочу желтое с треугольниками! Хорошо. Желтый, желтый, желтый цвет! Сверху треугольники! Угадайте, что это за вкус! Сырное и соленое! Мороженое! Мороженое! Холодное мороженое! Привет! Готовы заказать? Разные вкусы есть, так вкусно! Разные есть цвета. Вам какой? Топпинги разных форм. Прошу вас, что вам сейчас подать? Красный, красный, красный цвет! Сверху все кружочками! Угадайте, что это за вкус! Сладкое и яблочное! Мороженое! Мороженое! Холодное мороженое! Привет! Готовы заказать? Разные вкусы есть. Так вкусно! Разные есть цвета. Вам какой? Топпинги разных форм. Прошу вас, что вам сейчас подать? У вас есть что-нибудь, что меня взбодрит? Да, конечно! Цвет густой коричневый, сверху все овалами. Угадайте, что это за вкус? Горькое и кофейное. Ага, я больше не хочу спать. Только взрослым можно кофейное мороженое. Как же жарко. Мороженое! Мороженое! Холодное мороженое! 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 Холодное мороженое! Разные вкусы есть. Так вкусно! Разные есть цвета. Зеленая круче всех. Топпинги разных форм. Я возьму все. Можете забирать. Вперед! Яркий цвет, зеленый цвет, сверху абсолютно все. Угадайте, что это за вкус? Свежее и мягкое, горькое, непонятное, лаймовое, кислое, перечное, острое. Вот фургончик едет, вот фургон
Конечно же. Красное, томатное, просто ням-ням-ням. Красный. Брокколи зеленая, ну просто ням-ням-ням. Зеленый. А морковь оранжевая, просто ням-ням-ням. Оранжевый. Овощная радуга, ну просто ням-ням-ням. Радуга. Овощная радуга, ну просто ням-ням-ням. Мороженое! А я хочу особенное! Шоколад коричневый, ну просто ням-ням-ням. Вредно. Из картошки желтая, ну просто ням-ням-ням. О, нет. Розовые пончики, ну просто ням-ням-ням. Хватит. Вот заказ особенный, ну просто ням-ням-ням. О, нет. Сладкое, холодное, кусать. Это вредная еда, не надо, ай-яй-яй. И фургончик едет, он с мороженым. Вкусно, вкусно, все из овощей. О, ай-я. Фрукты и овощи – это полезно. Привет! Мы поедем на пикник. Да! Ура! Колеса автобуса крутятся, крутятся, крутятся. Колеса автобуса крутятся. Как хорошо! Ой-ой, перегорожено. А как же пикник? Поедем по той дороге, ладно? Что-то я в этом не уверен. Поехали, давай! Бип-бу-бу-бип, желтый автобус. Еду на пикник я, тук-тук. Путь зигзагом впереди, брум-брум-брум. Через темный-темный лес, брум-брум-брум. Едем дальше, эй, вперед! Помогите! О, виу-виу, смелый пожарный, детям на помощь я спешу. На дороге много ям, брум-брум-брум. Вот под горку еду я, брум-брум-брум. Быстро, быстро, эй, вперед! Виу-виу, смелый пожарный, вытащить тебя я сумею. Не достать! Вот я лестницу тяну, хей-хо-хей. Постарайся! Ну давай еще разок, хей-хо-хей. Не достать мне. Что же делать? О! Автобус на мостике, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Автобус на мостике, ой-ой-ой. Что же мне делать? Перебирайся! Я не могу. Мост скоро рухнет, давай быстрее! Давай же, автобус! Буль-буль-буль, желтый автобус. Мне совсем не страшно, мы плывем. Вот мы в море на плоту, вверх и вниз. Плещемся водичкой мы, вверх и вниз. Автобус на плотике, вверх и вниз. Вверх и вниз, вверх и вниз. Автобус на плотике, вверх и вниз. Как хорошо!
здорово! Я больше никогда не буду ездить по узким тропинкам. Да. Видал? Я такой быстрый! Ха-ха, зато я сильнее. Скорость очень важна! Это сила важна. Скорость! Сила. Давай устроим соревнование! Ну хорошо, давай устроим. Кто тут лучше? Чья возьмет? Ну-ка, кто кого побьет? Да-да-да! Готов? Кто первым поймает вора? Конечно же я. Эй! Йоу, посмотри. Ты меня не поймаешь. О, нет. Теперь смотри на меня! Эй! Попался! Ага! Ну как, теперь ты понял, что я лучший? Нет, попробуем еще раз. Ху-па-ху! Кто тут лучше? Чья возьмет? Ну-ка, кто кого побьет? Йоу, да-да-да! Готов? Вперед! Берегись! Я еду! Помогите! Я тебя держу! О, нет! Добавим мощность! Эй, хе-хе, не волнуйтесь, я здесь. Чуть не упал. Похоже, это я лучший монстр-кар. В этот раз тебе повезло! У нас вызов. На помощь! Кто-нибудь спасите! Ху-па-ху! Ху-па-ху! Кто тут лучше? Чья возьмет? Ну-ка, кто кого побьет? Да-да-да! Самый лучший! Эй! Слишком далеко! Как мне перебраться? Мой кран не настолько длинный. Пожалуйста, помогите мне! Нам нужно работать вместе! Объединим усилия. Эй! Вместе мы с тобой сильней! И успешней! И быстрей! Эй, да-да-да! Ну-ка, живей! Держись! Вы спасли меня! Миссия выполнена! Хорошо, что ты такой быстрый. Нет, хорошо, что ты такой сильный! Работая Работая вместе, мы можем быть лучшими монстр-карами! Карта сокровищ! Эй, экскаватор, поможешь выкопать сокровище? Дам тебе половину. Сокровище! Давай копать! Экскаватор, коп-коп-коп. Экскаватор, коп-коп-коп. Сокровище копаем вместе мы. Ха-ха! Коп-коп мощным ковшом. Коп-коп. Коп-коп длинной рукой. Коп-коп. Тут два сундука. Забирай маленький. Мой большой. Сколько ракушек! Ура! Мой нос.
Настоящее сокровище должно быть там. Копаем. Экскаватор, коп-коп-коп. Экскаватор, коп-коп-коп. Сокровище копаем вместе. Коп-коп длинной рукой. Коп-коп. Коп-коп мощным ковшом. Коп-коп. Тут 2 сундука. Собирай точно покороче, а мне подлиннее. Вертушка. Моя попа! Ты похож на бабуина. Не смешно! Я точно найду сокровище. Давай копать дальше. Копать. Экскаватор, коп-коп-коп. Коп-коп-коп, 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 коп-коп-коп. Ямы копать, копать, Берегись. ямы копать, копать, Берегись. Кто выкопал столько ям? Помогите нам. Халк, приди на помощь. Халк вам всем поможет. Халк вам всем поможет. Халк вам всем поможет. Халк вам всем поможет. Срочно перестань копать. Смотри, тут пострадавшие. Мне жаль, правда. Халк лучше всех, вот спасибо. Я строительный монстр-трак. Сокровище должно быть здесь. Я его нашел. На помощь. Я больше не буду копать. Я супермашинка! Да, я лечу! Супермашинка! Вперед! Вперед! Нет, ты как? Мне так больно! Не волнуйтесь, мы отведем вас в мастерскую. Подождите здесь и не разбредайтесь. Ага. Я тебе кое-что расскажу. Ага. Привет, друзья! А у меня есть вкусный сок. И вкусные конфетки. Попробуйте. Держите. О нет, вы пострадали. Ну что ж, заезжайте в мою мастерскую. Я хочу! Но Кики и Миу-Миу сказали... Я починю вас лучше, чем Кики и Миу-Миу. Пара пустяков. Давайте, поскорее. Вперед, вперед! Да, вперед. Ваш механик я, тра-ла-ла-ла-ла. Очень классный мастер я, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Дай мне посмотреть. Нет, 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 нет. О, нет, мне не нравится совсем. Я такой некрасивый. Сюда, пока. Ваш механик я, тра-ла-ла-ла-ла. Очень классный мастер я, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Дай мне посмотреть. Да-да-да-да-да. О, да, мне так нравится теперь. Как радуга.
Ваш механик я, тра-ла-ла-ла-ла. Очень классный мастер я, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Дай мне посмотреть. О, нет! Нет, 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 нет! О, нет, мне не нравится! Кошмар! Ваш механик я, тра-ла-ла-ла-ла. Очень классный мастер я, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Дай мне посмотреть, да-да-да-да-да. О, да, вот теперь все хорошо. Хорошо! Пока! Ой! Не плачь, не плачь! За мной! Не волнуйтесь, мы вам поможем. Спасибо, Гиги и Миу-Миу! Ух ты! Давай построим дом, как в «Трех поросятах». Ага. Ты будешь волком. Ау! Я построю дом. Буду я загружать. Что же нужно мне? Много красных коробок. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Так я и работаю. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Вот мой новый красный дом. Я буду строить, смотрите. Я построю дом, краном все подниму. Что же нужно мне? Много зеленых палочек. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Так я и работаю. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Вот и мой зеленый дом. Ты поможешь нам построить дом? Ага, ну конечно. Мы построим дом, вместе работаем. Что же нужно нам? Коробки, покрышки, палки. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Так мы и работаем. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Вот и наш особый дом. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Так мы и работаем. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Вот наш разноцветный дом. Да-да-да-да, крепкий разноцветный дом. Да-да-да-да, крепкий разноцветный дом. Да-да-да-да, крепкий разноцветный Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Что за дивный день?
Сколько мусора! Смотрите! Щетки есть, шланг есть, вода есть! Я готова убирать! Вперед! Убираю я всегда, смою грязь на всех улицах. На меня положитесь вы, лучше всех чищу город я. Хлам и пыль. Мусор, мусор. Моем, моем. Да, да. Всюду царит чистота. Лучше всех чищу город я. Ну что же, все готово. Привет, дядя Дао. Здесь так грязно. Разве ты не убирала улицу? Что произошло? Я же только закончила. Захваты есть, контейнер есть, пары есть, я готов. Мусоровоз, вперед! Классный я мусоровоз, я кучу мусора увез. На меня положитесь вы, лучше всех чищу город я. Все отходы, Мусор, мусор. все заберу. Да, да. Всюду царит чистота, лучше всех чищу город я. О, что это за вонь? Неужели ты не забирал мусор? Я забрал, я... На улице опять грязно. Я все убрала, но снова стало грязно. Кто здесь намусорил? Полиция, пожалуйста, найдите виновника. Шины есть, сирена есть, мигалка есть. Я готов, полицейский Перри, вперед! Классный я полицейский, мне загадки все по плечу. Хулигана мигом найду и к ответу приведу. О, следы зубов? Надо подумать, объедки кукурузы. Я нашел следы на мусорном баке. Кто же ты? Много длинной шерсти. Я узнаю эти маленькие лапы. Быстро погоню, остановим произвол. Что ж, ответы я нашел, чтоб виновник не ушел. Полицейский, я уже в пути. Бельчонок, будешь разбрасывать мусор, кто-то может упасть. И это вредно для окружающей среды. Простите, я больше так не буду делать. Что же делать? Скорее, скорее. Что же делать? Помощь нужна. Скоро я в пути, я всегда помочь готова. Вызову, еду я, где-то кто-то ждет меня. Виу, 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 сейчас помогу я. Виу, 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 все хорошо. Виу, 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 я еду. Виу, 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 пустите меня. Приехали! Что же делать? Опасно, опасно. Что же делать? Помощь нужна. Мама поранилась. Скоро я в пути, я всегда помочь готова. Вызов, еду, ясно, где-то кто-то ждет меня. Виу, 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 сейчас помогу я. Виу, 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 все хорошо. Виу, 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 я еду. Виу, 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 пустите меня. Спасибо, скорая. Пока.
же делать? Скорей помогите! Что же делать? С ней все будет хорошо. Что же делать? Скорей помогите! Что же делать? Тут нужен ремонт! Да-да! Спасибо, скорая. Ты рисковала собой, чтобы спасти меня. Не волнуйся, все хорошо. Моя работа — защищать вас. Скорая защитит вас, а я починю скорую. Эй! Ха! Ух ты! Здорово! О, Какая классная пожарная машина! Я тоже стану пожарным! Нехороший хулиган! На пожары еду! Легкотня! Супер пожарным сам могу я тоже стать. Храбрости мне хватит, чтобы всех спасать. Просто все и легко глядите на меня. Сложности не вижу я. Легкотня! Супер пожарным сам могу я тоже стать. Храбрости мне хватит, чтобы всех спасать. Просто все и легко глядите на меня. Сложности не вижу я. Легкотня! Самый классный хулиган! На пожары еду! Легкотня! Супер пожарным сам могу я тоже стать. Храбрости мне хватит, чтобы всех спасать. Просто все и легко глядите на меня. Что же делать, вот беда. Западня! Пожарный, спаси мою дочку! Ты не пожарная машина! Помогите Я пожарный! нам! Просто класс! На пожар я еду вот сейчас! Ха! Да, тушить пожары — это не так просто. Когда всех спасаешь, тоже будь осторожен. Но бояться вам не нужно, ну же, едем! Я пожарный, помогу всем вокруг! Ха! Спасибо, пожарный! Помогите! А я больше не буду притворяться пожарной машиной. Ух ты! Какой класс! Давай играть в полицейских и бандитов, а? Хорошо! Поймай меня, если сможешь! А ну стой! Синий автомобиль полицейским стал. Не боится он ничего. Ту-тура-тура.
О, нет! Осторожней! Медленно едет старик. Медленно едет старик. Нам бандита надо поймать. Весело вместе нам играть. А желтый бандит готов удирать. Он придумал хитрый прием. Хи-хи-ха-ха-ха-ха-ха. Ага, ну конечно! О! Пуф-пуф-пуф, шарики. Красный. Пуф-пуф-пуф, шарик. Желтый. Пуф-пуф-пуф, шарики. Синий. Нам бандита надо поймать. Хи-хи-хи-ха-ха-ха-ха-ха. Синий автомобиль играть в полицейского. Желтый автомобиль играть в бандита. И бандит попался уже. Весело вместе нам играть. О, нет, осторожно! Хи-хи-хи-ха-ха-ха-ха-ха. Тура-тура, ту-тура. Синий автомобиль полицейским стал. Не боится он ничего. Ту-тура-тура, ту-тура. О, нет, осторожней! Многое впереди, многое впереди, многое впереди. Нам бандита надо поймать. Весело вместе нам играть. Помогите мне! Я помогу. Эй! Ого! Твоя очередь меня ловить. О-о! 5 машинок. Привет! По дороге вы найдете много разной еды. Выбирайте фрукты и овощи, чтобы ехать быстрее. Врум-врум-врум-врум-врум. Ну-ка на старт. 1, 2, 3, 4, 5. Марш! Вот 5 машинок. Врум-врум-врум. И у одной заболел живот. Мы скорую позвали и сказала она: Вредную еду вам есть нельзя. Четыре машинки, врум-врум-врум. Зубки одной заболели. Мы скорую позвали и сказала она: Вредную еду вам есть нельзя. Ого! вот 3 машинки, врум-врум-врум. Привычно съела одна рожок. Скорую позвали и сказала она: Вредную еду вам есть нельзя. вот 2 машинки, врум-врум-врум. Стало одной очень горячо. Пожарного позвали, и он сказал: О нет, я тебе помогу!